сын полетел в голубом вертолете. Обещал привезти эскимо. Рафим. О, Господи, Сыма, что с тобой? Тебе нравится, похоже? Я вижу по твоему лицу, что тебе нравится. Сим, ужас какой. Симка, передай привет подписчикам. Сим, лайки, лайки. О. Денис, куда? Все нажал. Ой. А лайки, лайки, лайки. Нет, и не хочет говорить. Лайки не хочет говорить. Ну ладно.